посторонний звук в моторе мы выяснили, из-за чего происходит. Проблема в балансирных валах. Они подклинивают, из-за этого они шумят. Здесь повреждения на шестеренке. На коленвале также имеется повреждение на самой шестерне. Имеется задир на 4-м цилиндре на шейке коленвала. Остальные не скрывали пока, но я думаю, там то же самое. Вот сам вкладыш, что с ним произошло в задирах. Ну и, соответственно, вот что еще обнаружили в поддоне. Это у нас стружка и предметы металлические, как раз таки от балансирных валов. Придется здесь разбирать двигатель и смотреть, что с ним можно сделать, что там живое, что нет.